Здрасте. Радиация. Мне, как уже не до конца человеку, по большей части было все равно на повышенный радиоактивный фон, разве что на самые-самые плотные горячие очаги. Соответственно, с этим был выставлен счетчик Гейгера, поэтому если у меня начинало щелкать, значит рядом совсем жарко. Опа, аномалия. Твою мать. Так, вот сейчас медленно. Новенькие ПДА, которые недавно разошлись по всей зоне, работали отменно. Изготовил их некий мастер, как же его там, после день, по-моему, как-то так его звали. Да, как мастер он, конечно, хорош, но поговаривают, человек такой себе, козел тут еще. Опа, что-то такое интересное висит. Прибор какой-то. Может, от научников. Зараза, от него-то как фонит. Еще немного и уже мне не поздоровится. Ну его нахрен. В этом секторе в зону нужно было пробираться через радиоактивную топь. Дорожек через нее много, и с каждым выбросом они меняются. Но по большому счету для меня она очень даже легко проходима. Людей там практически не встретишь, монстра тоже мало ходит, ну слишком близко к периметру. А на меня радиация особо-то и не действует. Вот только как обратно с наймитами идти, это хороший вопрос. Ха, выброс. Вот те раз на ПДА пришло уведомление о скором выбросе. Да только я его не чувствую. Это ложный сигнал. Электроника с ума сходит. Нет его, вашего выброса. Любопытно, что там Вуду, то есть Бурбон, задумал по поводу меня и наемников. Я с этими ребятами никогда дел не имел, слышал о них, даже видел. Но в другой ситуации я бы, наверное, подумал, что это какая-то ловушка. Но мы ведь с Вуду уже работали вместе в пузыре. Он меня мог тогда спокойно пришить, но нет. Мирно разошлись. И, судя по всему, выбрались вместе. Да, только ему, наверное, повезло больше. Хотя, как знать, как знать. Помимо того, что мне нужно установить контакты, наладить кое-какие торговые отношения с местным барменом, меня сюда отправили также и за тем, чтобы узнать, какого черта Монолит забыл у периметра зоны в этом секторе, почему они так активно развернули здесь свою деятельность и что за сообщение было передано всем на ПДА. Такое ощущение, что монолитовцы взбесились. А вот и тот самый выброс. Долго ждать себя не заставил. Интересно, какого хрена перед этим было ложное уведомление? Зона с ума сходит, что ли? Или там чей сервер накрылся? Сука, так и не нашел я наемников. Но, надеюсь, добрались они до какого-нибудь убежища. Зона не дала мне до них дойти. Ей видней. Надеюсь, Демон с Керсом и Джонни, да остальными новичками под этот выброс не попали. Да, скорее всего, они, увидев еще первое уведомление о ложном выбросе, дали дёру назад в бар. Надеюсь на это. Они же не дураки. А выброс, как я, не чувствуют. Похоже, нашелся.
База военных. Твою мать. Нет, наемников в этом квадрате нет и, судя по всему, не было. Либо мне указали не те координаты, либо наемники до сюда не дошли. Но ни тел их, ни их в виде зомби не найдено. А значит, живы ребята. Надеюсь, живы. Ну что ж, топ я уже перешел, возвращаться особого смысла сейчас нет. Пока рядом с рубцом проверю остатки от старого бара. Да и другие интересные места стоит посмотреть. Говорят, давно здесь сталкерня не ходила. Может, полезного чего найду. Зараза. Правда, играться. Опа. Тик-тик-тик. А вот это мы возьмем. Несколько лет назад, когда в этом секторе я пытался помочь Юричу вернуть память, на этой самой полянке располагалась мобильная лаборатория ученых. Сейчас, судя по всему, только мусор да и остался от них. И еще такие артефактики. Нам хватит и одного. Старый добрый мертвый Хосе. Теперь, видимо, окончательно мертвый. Знаменитый некогда на всю округу бар «Мертвый Хосе», которым заправлял его же владелец Джонни. И были у него здесь помощники, сначала Че, затем Гамбино. Ох, и было же это замечательное местечко. Нигде больше такого уютного бара не видел, как здесь. А плов отменный варили. Сука, кто же его сжег-то? Тело идет в снаряге, меня вообще не видит в упор. Кто такой? Я Долговец. Голова жутко болит. Я находился под влиянием монолита. Я вольный. К тебе никаких у меня претензий и вражды нет. Ты что, один здесь? Да. Я слышал только, что мы только вдвоем успели убежать. Первый убежал командир, А второй я. Командир кто? Лось? Шабатыч. Шабатыч? Где он? Я не знаю, я его ищу, связываюсь с ним по рации. Связь с помехами. Шабатыча я знаю. Проводи меня. Мне, правда, заплатить сейчас нечем. Куда проводить-то тебя? К Шабатычу. Я заблудился. У тебя что, патронов нет? Есть патроны. А монолит? Ты говоришь монолит? Я вышел из-под контроля монолита после выброса. Ясно. А они где, фанатики? Где-то в той стороне. За мной преследование. Сейчас. Ты им насолил, что ли? Нет, они за мной, потому что я вышел из-под контроля. Я могу тебя отвезти на базу к военным, но я сейчас не знаю, кто там командует. Могу вывезти на бар. Давай на бар. Пошли, путь не близкий. Шабатыч. У тебя с ним связь есть? Я не знаю. Что Я с... как выдвинусь, дойду до точки с третьего проводника. Я тебе сообщу, где я буду.
Так у тебя есть с ним связь? Да, сейчас. Где он? Скажи, что... Говорит, где он. Скажи, что встретил Гамбита, он меня знает. Табатыч встретил Гамбита. Принял, я туда двигаюсь. Слышь? Тебя как звать? Угрюмый. Угрюмый? Да. Ты не видел тут наемников? Нет, не видел. А как был под контролем, помнишь? Нет. Ничего не помнишь? Ничего не помню. Смутно. Мутно все. Я тебя понял. Помню примерно, где выжигатели стоят. Но мутно. А кто у Монолита главный сейчас знаешь? Здесь. Ой. Инквизитор. Инквизитор. Так, по-моему, мы немножко не туда идем. Да ты не шугайся, я с долговцами в хороших отношениях. По крайней мере, с Лосевым и Шабатычем. Извини меня, я просто после Бывает, Когда- бывает. из-под контроля Монолита. Если Монолит нас найдет, стрелять сразу не стоит. Хорошо. Как бы я с ними не в друзьях, но и не во врагах. Поэтому, может быть, я тебя отмажу. Эти парни ебанутые. Подожди, я сейчас это поправлю. Слетел, блядь, это. Если они за нами погонятся, Блядь. убегать особого смысла не будет. Ёб твою мать, вылетел что ли? Нет, переверни ее. А, встала? Все. Убегать от кого? Фанатики настолько дурные, что мы от них вряд ли убежим. Я не знаю, как ты спрятался. Они будут бежать, пока не упадут замертво. Это я знаю. А где Шабатыч? Он один? Бару выбегается, да? Он знает, где бар? Наверное, знает. Раз Понятно. сказал, что он выбегается. Может быть, проводника тоже встретит. Ага. Стреляют где-то в стороне блокпоста. Точнее, бывшего блокпоста. Зона разрослась. Теперь это военная база. По крайней мере, у меня такая информация. Говорю, я сам здесь давно не был. Все поменялось. Монолитовцы, Что? фанатиков. Что фанатик? Ты их слышишь? Да. У тебя их частота? Да. Скажи, какая? Это будет плата за проход. Хорошо. $433. А дальше? 850. 850. Вот это повезло, если честно. Такая информация дорогого стоит. Повезло тебе меня встретить. Наверное, если мы живые сейчас уйдем. Я слышал еще такую информацию. Они должны были выдвинуть пару. Монолитовцы? Да. Зачем? Им нужен адепт. Монолитовцам всегда нужен адепт. Ну ладно, инквизитор. А имени Пастор ты там не слышал? Нет. Пастор? Среди них? Да. Ты прямо его видел? Видел. Ну, значит, возможно, при встрече с Монолитом меня не грохнут. Те еще дурные ребята, на самом деле. Но пастор мне кое-чем обязан. Долго еще думаю? Я надеюсь, что нет. Тихо. Голоса. Впереди. Можно выйти быстрее, но опасным путем. Таким, которым ходят все. Почти все. Нет. Я не хочу больше. Давай. Как давно под контролем был, не помнишь? Не помню. Все как
во сне. Заговорили? Фанатик. Послушаем радио Монолит. Может, что интересного расскажет. Если мы выйдем на военных, сбрасывай рацию. Если они у нас увидят частоту Монолита, стреляют на месте. Они проверят. Сейчас надо аккуратно, здесь должен быть скоро блокпост. Слышно? Так, С да. военным нельзя говорить, что я вышел из-под контроля. Ну, в лучшем случае они тебя отправят к научникам и будут, скорее всего, черепушку твою вскрывать. Ой, не надо. В худшем случае замочат на месте. Если у них командир до сих пор седой, то это хорошо. Адекватный мужик просто так не мочит. В долгом, в хороших был отношениях, по крайней мере, в неплохих. Но это было год назад, а то и больше. Он уже давно мог сгинуть или просто сменить место службы. Так кто у вас сейчас получается командир, Шабатыч? Да. Как вы с ним разделились-то? Он ушли, я помню, они ушли в рейд перед выбросом. В дороге их застал выброс. После как они попали под выброс, его начало бить конвульсии. И как он убежал, я не слышу. Меня на колени спрашивали, слушаю ли я зов Монолита. Хотя я его уже не слышал. Я, чтобы выжить, чтобы меня не убили фанатики, говорил, что я слушал зов Монолита. Подожди, а где ты был в тот момент, когда произошел выброс? Находился возле базы, на базе Монолита. Ага, то есть выброс там не накрывает. Нет. Он каким-то образом мне сразу в голове прояснился. Я не знаю, может это был Монолиту. А как сбежал? На задание они нас держали. Среди было 6 человек. Двое спереди, двое сзади. Нас держали посередине. Пока они изучали аномалию, можно пройти там или нет. Я под видом то, что проверяю радиацию. Возвращаемся, видим базу. Понятно. И чё, не пристрелили даже? Не попали. Зона тебя хранит. Мы у шлагбаума. Стреляют спереди. Слышу. Лишь бы не фанатики. Кстати, что-то они замолчали. Нет, пока. Еще есть каналы у каждой группы. Да? Это общий канал был. Но здесь было с инквизитором связь, с командиром, как ты говоришь. Это общий канал. Вот по ту сторону военная база должна быть. Прямо, по крайней мере, в ту степь бар. Это если, не дай бог, я не дойду. Чтоб ты дорогу знал. Ты как давно в долге? Ой, лет 5. Что-то я тебя в этом секторе и не видал. Я с другого сектора. Понятно. Подскажи мне, проводник, на какой локации мы сейчас находимся? Это топь. А? Это топь. Топ. Могу даже, наверное, примерно квадрат тебе сказать. Здесь в основном общие карты пользуются. Друг от друга секретничать. Тут зона все равно все карты перемешивает. Где-то G3, либо G2 можешь передать Шабатычу. Он- Шабатыч.
Она съехала. У меня нету противогаза. По дороге потерял. Так, сейчас. Веселье. Трещит у тебя? Да. Сколько? 1,2 микрозиметра. Зеленая? Сейчас чисто. Если будет желтая, сразу говори, отходи назад. Желтая. Желтая. Желтая? Давай за мной метров 20. Сразу не иди. Прям пропусти вот метров на 20 вперед. Вот на таком расстоянии иди. У меня зелень иногда вообще ноль, у тебя? Желтая? Красная? Нет. Еще желтая. Да, аномалия неподалеку где-то. Красная. Назад. Желтая. Назад уходи. Назад, назад, бегом, ты сдохнешь скоро. Здесь мне мало. Чуть. Давай в сторону, да. Ничего, сейчас доберемся до бара. Раздобудем антирад. А? Доберемся до бара, раздобудем тебе антирадин. Шлепнем укольчик. Снимешь свою радиацию. Хорошо. Сколько у тебя? Нет, нет, шкала. Жизни? Радиация зеленая. Да, молчит. Будет подниматься, говори. 2. Не цифру. 2. 2 до 3 фляшек. Война. Опа. Аккуратно. Переступай то место. Хрена себе там воюют. Давай быстрее, нахватаешь. Гребаная топь. Чтоб ее за ногу. Нормально показывает. 5-6. Красная 15. Назад. Назад, назад, назад. Как сдвинуть ногу, кстати. Ну что, почти дошли? Совсем рядом уже. Прям совсем рядом. Тебя как радиация еще не убила? Сколько? 5200, грубо говоря. Вон даже аномалию шум отсюда видно. К ней лучше не подходить. Сейчас придем на бар. Про монолит никому не рассказывай. То, что ты был под контролем и так далее. Там опытные сталкеры в такой же броне, как я. Они проверенные. Я им сам расскажу. Мы сейчас прочухаем вообще, чем заинтересован бармен. Среди отмычек уже могут быть адепты. Поэтому никому не говори. И лучше тебе пока на баре посидеть. Сейчас мы с тобой передохнем, а дальше подумаем, что делать. Пошли, пошли, не дай бог добьют. Тут осталось-то. Вот она уже практически здесь. Не выдавай ни чистоту, ничего не выдавай. Ай, бля. Все, дошли. Чё-то, бля, нога заболела.
Старые раны. Вот он, бар. Давай быстрее к нему, там безопасно. Да. Сильно дамажит. Сколько уходит здоровье?